эффективности системы управления муниципальных образований. Цель проекта – определение муниципалитетов с наиболее экологичной системой управления. Вдобавок, это возможность жителям обратить внимание на недостатки работы местных властей в сфере экологии. По итогам отбора данных самым экологически чистым сельским поселением региональным комитетом экологии объявлен Алкун. Победило сельское поселение Алкун Сунжинского муниципального района. Санитарно-экологическое состояние – один из важнейших критериев экорейтинга. Алкун в первую очередь может похвастаться тем, что у них сельской свалки нет совсем. Была, но она успешно ликвидирована. Свалка здесь просуществовала с 2010 года. В этом году ее ликвидировали в соответствии с планом по улучшению экологии, утвержденным главой республики. Въезд к полигону закрыт, и жители не могут бросать там мусор по старой привычке. Впрочем, в этом не возникает необходимости, потому как в селе работает уже налаженная система. Каждый житель заключил договор с обществом ограниченной ответственности «Экосистема», и в течение месяца, согласно установленному графику, приезжают работники этого хозяйства и вывозится весь мусор. Вот таким образом можно сказать, что практически жители села не оставляют мусор на территории поселения. Единственное, остался один момент, чтобы проезжающие транзитом через наше село, а это очень огромное количество людей, которые посещают и горную Ингушетию, горную местность, соблюдали чистоту, чтобы не выбрасывали мусор по дороге, у дороги, на обочинах. И если эта задача выполнена, мы можем с уверенностью сказать, что у нас практически мусора на нашей территории не будет. Эколого-просветительская работа с жителями, организация и участие в экологических мероприятиях, вовлечение общественных объединений в решении экологических проблем – все это также относится к критериям экорейтинга. По ним всем система управления в селении признана самой эффективной. Однако Алкун не только эко-чистый, но и эко-богатый. Отдельная гордость – абсолютно чистая родниковая вода, которая питается все село. За счет источников в Алкуне нет проблем в перебойной подаче ни летом, ни зимой. В черте населенного пункта у нас 4 родника. Далее за селом есть 2 больших родника, которые в принципе питают все наше село. Хочу сказать, что жители пьют 100% родниковую воду, которая идет самотеком. И на территории муниципального образования еще с десяток родников, вот таких красивых родников. Это начиная от Алкуна до границы Жайрасского района. Нужно отметить, что не только жители из других сел приезжают за этой водой, даже несмотря на то, что у нас в селе есть своя родниковая вода, мы сами иногда часто приезжаем, потому что у этих родников совсем другие, иные такие вкусовые качества. Кроме многочисленных родников, в Алкуне расположен источник серной воды. К берегам Асы съезжаются со всей республики. Источники находятся по обе стороны от реки. С целью оздоровиться в серную воду окунаются даже зимой. Правда, водные процедуры не должны превышать 15 минут. После воды ощущения у меня прекрасные. Чувствую я себя хорошо. Я приехала с суставами. Я вот уже сегодня 5-6 раз приезжаю. Мне чувствуется, что действительно вода помогает. В Алкуне, как и в любом селе, жители держат домашний скот, занимаются сельским хозяйством. Однако именно в этом поселении больше всего развито пчеловодство. Алкун богат медоносными и лечебными травами, большим лесным фондом, где растут липа, лесной орех, ясень, дуб и чинар. Ингушские пчеловоды привозят свои улья сюда в сезон цветения липы. В Алкуне зарегистрировано более 20 пасечников, осуществляющих коммерческую деятельность. Остальные получают мед в домашних целях. Аша Атхамхоева держит пчел на протяжении 20 лет. В таком месте грех не воспользоваться дарами природы, считает она. Хорошая здесь собираемость. Здесь мед чистый, лечебный. Вот все, кто лечебный мед спрашивает, покупают здесь. Алкун простирается от сельского поселения Мужичи до самого Таргима. Из всех предгорных сел он ближе всего расположен к горам. Здесь проживают чуть больше 500 человек, которым важен их природный уголок. У местных жителей и гостям одна просьба – не быть равнодушными к их чистой экологии. Залина Магушкова, Адам Далаков, Новости 24.